Слуги Господа, помазанника войны, холодят виски арктические ветры, корабли несут в неведомые волны, где смыкаются пределы бессмертий, и латают паруса конкистадоры, и молитвой жаркой в сумерках роднятся, в небеса облечь имперские просторы, сны горячие под утро теснятся, воспылает сердце подвигом смелым, ждите, ждите нас, героями невесты, взвесить жизнь свою пророческою мерой, и отважиться Господние вести, воспринять, покуда праведная воля обретет покой и выстрадает кровью. Полночь плавится зарницей договора, дарит небо заповеданной кровлей тех, кто в битвах не скупился силой ратной, кто к изменникам был крут и беспощаден, кто сжигал мосты без страха, безвозвратно, в дикий вой и скрежет адских исчадий, впекся в грудь нательный крест, дымят пожары, и зовут сомкнуть ряды командиры, где беда змеей негаданно ужалит, где комлают жертвы черные дыры. Быть на страже без сомнений и уныний, только Богу верить страждущую душу, в час означенный предстать, где ждут нас ныне, и в палящий зной, и в лютую стужу.